Вечерний эфир ТНВ продолжает новости Татарстана. Здравствуйте, в студии Лисан Сабирова и коротко о главных событиях этого дня. В метро кинологи, на автовокзале полицейские. Осмотр – это в первую очередь наша личная безопасность. В республике введен особый режим. В полной безопасности убедилась Александра Севастьянова. Взысканные суммы исчисляются миллиардами. У нас есть должники, которые имеют задолженность и по 600, по 700 тысяч. Как борется с должниками, как предлагают наказывать алименщиков, знает Аделя Коломиец. Свалка из-под прилавка. Либо сами жильцы, либо с машины проезжают, кидают. Бросают вот это сами же, которые продают. Откуда у рынков по весне появляются горы мусора, узнавал Рамиль Шайдулин. Заполненные иловые поля. Может возникнуть экологическая катастрофа. Отсутствие завода по переработке ила. И так жители поселков Атары и Победилова дышат запахом сероводорода. Ситуацию оценила Альбина Минибаева. Татарстан сегодня скорбит вместе с Санкт-Петербургом. В храмах и мечетях прошли службы в память о погибших в этой страшной трагедии. Напомним, в результате взрыва в питерской подземке погибли 14 человек. Свыше 60 получили ранения. Среди пострадавших есть и уроженка Набережных Челнов. Сегодня татарстанцы несут цветы на улицу Петербургскую и зажигают свечи в память о погибших. Казанцы весь день несут цветы к импровизированному мемориалу. Он появился здесь накануне, сразу после трагедии. У многих из нас есть друзья, родственники в Питере. Все очень сильно перепугались и очень жаль погибших. Поэтому мы пришли вчера вечером сюда, на улицу Петербургскую, которую подарил нам Санкт-Петербург, к памятнику Льву Гумилеву, и сделали мемориал. Это одна боль на всех, уверены казанцы. Больно за людей. Там были дети, пожилые люди. Хотелось бы, конечно, чтобы больше не повторялось такое в нашей стране, ну и вообще во всем мире. У меня нет слов, потому что это невозможно передать словами. Одни эмоции, очень скорбим вместе с народом. Теракт в петербургском метро унес жизни 14 человек. Литию по жертвам в Благовещенском соборе провел сегодня митрополит Казанский и Татарстанский Феофан. По словам владыки, именно в такие моменты и нужно демонстрировать единство. Для всех нас и для всей России этот страшный террористический акт должен стать призывом и набатом: остановите то, что может привести к таким трагедиям, остановите ненависть, остановите разделение, остановите вражду. Жертв страшной трагедии вспоминают и в мечетях. После полуденного намаза мусульмане совершили дуа. Муфти Татарстана также призвал общество к объединению и подчеркнул, что не стоит искать в этом исламский след. Мы уже видели повальное обвинение мусульман, что нашли какого-то бородатого или в тюбетейке. Он сразу же пришел, сказал, что я никакого отношения не имею. В исламе нет места терроризму, и не нужно на это нажимать. Во-первых, любое проявление исламофобии, оно порождает другие проблемы. Всю ночь после трагедии в научно-исследовательском институте скорой помощи имени Джанелидзе провел наш земляк, журналист Артем Шарипов. Он говорит, что именно в эту ночь почувствовал: чужой трагедии не бывает. И я впервые увидел молодого человека, 20-летнего, который держится за сердце. Страха в городе нет совершенно никакого. Наоборот, все стараются друг другу помочь. Но в атмосфере есть другое. Это такая неприятная тревога. Ощущение тревоги испытала на себе казанский журналист Ольга Морская, которая как раз накануне была в северной столице в командировке. Мероприятие раньше, чем положено, было, чем мы ожидали. Мы сели довольные, веселые, счастливые в автобус, и хотели поехать гулять как раз туда, по той же ветке. Был шок и ужас от того, что мы могли бы быть вот там. Питер, мы с вами, пишут многие в эти дни. Татарстан сопереживает. При теракте в метро пострадала и студентка родом из Набережных Челнов. 3 дня в Санкт-Петербурге отменены все развлекательные программы. У нас 3 дня будет траур. Мы тоже вместе скорбим с ними. Лисан Сабирова, Елизавета Пастухова, Ринат Сафин, ТНВ Казань. После трагедии в Санкт-Петербурге все транспортные узлы Татарстана переведены на режим усиленной безопасности. В аэропорту всех просят снимать верхнюю одежду, а в метро дежурят кинологи. Убедилась в безопасности и Александра Севастьянова. Здравствуйте, старший сержант Завинсун. Будьте добры, на меня, пожалуйста.
В метро с сумкой теперь только через рентген-аппарат идет стопроцентный досмотр пассажиров. На каждой станции метрополитена кинологи и стражи порядка. Все подземное движение страны перешло на особый режим. С точки зрения безопасности это очень нужная вещь, особенно сейчас, в наше время. Правильно делают? Это все оправдано, понимаете? Все это оправдано. Сотрудникам полиции спасибо. Я думаю, что больше таких инцидентов не будет. В вагонах метро все спокойно, но пассажиров меньше, чем обычно. Несмотря на это, для их же безопасности к дежурству дополнительно привлечено 90 сотрудников полиции. Хотел бы просто обратиться к гражданам, нашим пассажирам, чтобы, по крайней мере, они отнеслись с этим пониманием. Потому что досмотр – это, в первую очередь, наша личная безопасность. Люди должны быть все-таки внимательны и бдительны. Безопасность у нас в своих руках. Сумки открыть, верхнюю одежду снять. Внимательно за каждым пассажиром следят и в Казанском аэропорту. Введены дополнительные меры на всех КПП. Усилены команды патрулирования территории аэропорта. С личным составом службы авиационной безопасности также проведены дополнительные инструктажи по осуществлению предполетного досмотра и обеспечению пропускного режима. Инструктаж сегодня утром проводили и с сотрудниками аэропорта Бегишева, а также с кондукторами Нижнекамска. Теперь внимательно после каждой остановки они должны осматривать сиденья и углы. На автовокзале помимо охраны дополнительно дежурят полицейские. Стражи порядка встречают пассажиров и на железнодорожном вокзале в Набережных Челнах. Досмотр. Оставленные сумки проверяем. Билеты на вокзалах сегодня продают строго по паспорту. Перед каждым рейсом водители проверяют салон и напоминают пассажирам быть бдительнее. Особый режим будет действовать до особого распоряжения. Александр Севастьянов, Адель Коломит, Слават Мухаммадуллин, Игорь Романов, ТНВ, Казань. И сегодня ФСБ было вынуждено опровергать слухи о якобы готовящихся терактах в Казани. На фоне общей тревоги после терактов в Питере кто-то уже воспользовался этой ситуацией и стал массово распространять через соцсети ложную информацию. Оперативная обстановка в республике находится под контролем, сообщили в управлении ФСБ и отметили, республиканские силовые структуры перешли на усиленный режим несения службы. $120 тысяч татарстанцев не увидят за границу в этом году. Это при условии, что они не погасят свои долги. Невыездными они стали после решения суда, а проконтролируют его исполнение судебные приставы. Какие еще меры будут предпринимать и почему те, кто не платят алименты, могут лишиться жилья? В сюжете Адель Коломец. На пороге не сосед, а судебный пристав с неприятным известием. Пора оплатить долги, иначе арест имущества, запрет на выезд за границу или ограничение специальных прав. К должникам судебные приставы ходят каждое утро. Сумма взыскана в результате применения мер принудительного исполнения по итогам 2016 года составила 12,6 миллиардов рублей, что на 2,6 миллиарда рублей больше в сравнении с аналогичным периодом прошлого года. Однако вопрос с миллионом исполнительных производств пока остается нерешенным, так что кто-то может лишиться машины, а кто-то и отдыха. В этом году судебные приставы планируют ограничить выезд за границу 120 тысячам татарстанцев. К слову, если за 5 часов до вылета долг будет погашен, судебные приставы снимут запрет. Еще один способ борьбы – арест имущества. Наложение ареста на имущество должника в целях обеспечения риска. Арестовать могут не только телевизор. При надобности заберут стиральную машину, газовую плиту или автомобиль. С начала года наложили аресты на 1,5 миллиарда рублей. Взыскателям передали более 200 миллионов. 4200 злостных должников, которые совсем не оплачивают задолженность. Это уже про должников по алиментам. 1000 находятся в розыске более года. У многих долги на миллион, и найти их не могут. Потому в Госдуме уже начали обсуждать новый законопроект об изъятии жилплощади у злостных неплательщиков по алиментам. Проверить свои долги может каждый. Для этого не обязательно обращаться в службу судебных приставов. Для этого достаточно иметь мобильный телефон с возможностью выхода в интернет или обычный компьютер. Заходим на сайт Федеральной службы судебных приставов и ищем вкладку «Банк данных исполнительных производств». Вводим фамилию, имя, дата рождения и, пожалуйста, вся информация. Если долги, куда обращаться, что делать? С долгами рискуешь не только лишиться отдыха, машины и имущества, но и попасть под статью. В этом году возбудили уже более 300 уголовных дел. Адель Коломит, Андерсен Тальцев, ТНВ, Казань. За покупками на свалку. Новосавиновский рынок Казани вновь в центре внимания экологов. Прямо у порога свалка бытовых отходов. Годами за такую небрежность руководство наказывали рублем, но весна показала, что тщетно. По мусорным рядам сегодня прошел Рамиль Шайдуллин.
Здравствуйте. История повторяется, но лучше не становится. Как по протоколу, экологи вновь ищут руководство рынка. Налицо его безответственность, с чем управляющие и не спорят, ведь спорить некому. На рынке их просто нет. Зато есть полные контейнеры отходов и помойка прямо у входа. Экологи называют это место злосчастным, ведь каждую весну здесь открывается одна и та же картина. Вот такой ничейный мусор. Все о нем знают, но никто не знает, кто кидает. Это бросает вот это сами же, которые продают. Резван Галиев – посетитель Новосавиновского рынка. В месяц ходит сюда по 2 и 3 раза. С каждым картина только краше. Здесь и поддоны, и пакеты, и пища. Пенсионер считает, что местные такого просто бы не донесли. Другого мнения – продавцы. Мы собираем мусор, все в коробке. Проходит трактор каждый вечер, и весь мусор собирает, увозит. А там мусор откуда берется, мы не знаем. Либо сами жильцы, либо с машины проезжает, кидает мусор. Выбросить из машины целые оконные стекла. Такого за много лет не видели даже экологи. Куда безопаснее и правильнее донести их до контейнера. Но здесь он полон. Когда опустеет, на рынке только предполагают. Это может быть и перевозчик в этом виноват. Например, заказчик заявку дал, что у него контейнер переполнился, а перевозчик вовремя не приехал, в связи с чем образовалось переполнение и захламление территории. Если виноват заказчик, то здесь это руководство рынка. И отвечать придется по-крупному. За такую халатность по статье 8.2 Кодекса об административных правонарушениях им грозит до 250 000 рублей штрафа. Куда проще выйти на уборку или назначить кого-то. Одного и куда дешевле. Рамиль Шайдуллин, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. На рынке свалка, а на поле отходы. Порядка 2000 иловых отложений сейчас находятся буквально в километре от казанских поселков Атары и Победилово. Какой здесь стоит запах, известно только жителям. В столице нет перерабатывающего завода. Какие меры предлагают чиновники города сейчас, чтобы стало легче дышать, знает Альбина Минибаева. Скорее всего, старые иловые карты, а здесь, наверное, новые иловые карты. А все вместе это порядка 2000 тонн иловых осадков. На полигон рядом с поселками Атары и Победилово. Отходы от очистных сооружений водоканал складирует с 1974 года. Дышится здесь тяжело. И легче в ближайшее время точно не станет. Данная иловая карта является единственным местом, где размещаются осадки с очистных сооружений водоканала. Другой альтернативы, к сожалению, нету. Поселки Атары и Победилово находятся меньше, чем в километре от иловых полей. Это зимой для них экологическая обстановка более-менее приятная. А летом, когда солнце начнет пригревать в полную силу, для жителей начнется, можно сказать, экологическое бедствие. Вот это снегоклад. А ил так давно не возится и не возится? Как вообще? Сказали, не возится, не возит. Тягачи возят не то снег, не то грунт, у каждого своя версия. Водоканал убеждает, что ил уже не складируется, но вот в поселке стоит такой запах, что даже стены домов бессильны. Кирпичный дом глаза заходит даже. Может, привыкли, можно сказать. Проблему сегодня обсудили и в штабе Народного фронта. Совместно с экологами, прокуратурой и чиновниками. В центре внимания проблемы чистой воды и экологическая обстановка. В ОНФ дают самую жесткую оценку ситуации. Казань близка в этом отношении к экологической катастрофе, потому что имеющиеся котлованы находятся под открытым небом, они находятся неподалеку от Волги и других источников питьевой воды. Чиновники пока разводят руками. Решение проблемы – построить очистной завод. Но сроки и источник финансирования такие висят в воздухе. Финансы, сроки, я не знаю. Кто платить будет за завод? Уменьшение запаха будет. Это уже закрыть все открытые воняющие источники. Сейчас это единственный метод, который предлагает комитет ЖКХ города. Станет ли от этого легче дышать жителям поселков? Станет известно, когда уже воздух прогреется. Альбина Минибаева, Игорь Романов, ТНВ, Казань. Это новости Татарстана и далее в выпуске. Строят будущее. На линии на полной мощи работаем. А гипсокартон, сухие смеси пока по потребности. Для чего строители республики собрались в Камском устье? В репортаже Альбины Асылгараевой. Диковинные сувениры, дополнительные траты. Удивляет беспечность наших туристов. Сколько придется заплатить туристам за чучело редких рептилий, расскажет Александра Севастьянова. В Татарстане в этом году откроют 6 крупных производств строительных материалов. О развитии этого рынка говорили сегодня в Камско-Устинском районе. На заводе «Фоника Гипс» прошла выездная коллегия Министерства строительства, архитектуры и ЖКХ республики. Как планируют осваивать новые рынки и какие задачи поставил президент, Альбина Асылгараева.
Штукатурка, шпатлевка, гипсовые плиты, гипсокартонные листы. Заводу всего 4 года, но он уже вышел на серьезные производственные мощности. Сырье местное, гипс добывают в районе. Производство экологичное и безопасное. В этом цехе мы можем наблюдать полный цикл производства. Там гипсокартон сушится, здесь мы уже видим его в виде пластин. Далее листы отправляются на обрезку и на упаковочную линию. У нас два напольных покрытия, как вы знаете. Да? Завод сегодня стал площадкой для коллегии Министерства строительства. Перед началом экспозиции с местным промыслом и бизнесом ознакомили Рустама Миниханова. Как помочь местным производителям строительных материалов уже в масштабе республики, говорили на совещании. Такие предприятия выпускают продукции на 29 миллиардов рублей. 80% уходят на экспорт в другие регионы России. Наши же дома строятся на материалы, купленные за рубежом. Не всегда нашим производителям удается создать комфортные отношения с сетевыми производителями и крупными строительными магазинами Леруа Мерлен, Максидом, Оби. И продукцию нашей республики, видимо, более активно и недостаточно мы лоббируем с этими сетевыми компаниями. В прошлом году предприятия по производству стройматериалов получили господдержку на 451 миллион рублей. Им продолжат помогать, ведь модернизация значит конкурентоспособность. Также среди задач, которые поставил президент республики, повышение объемов отгружаемой продукции за счет логистики и анализа рынка. Иногда качество стройматериалов вызывает вопросы. Президент отметил, что подрядчики уже на начальном уровне строительства должны представлять весь пакет документов. По итогам проделанной работы, а в процессе работы все эти материалы мы должны проверять. Что это такое? Значит, мы не имеем права. Если мы деньги платим, мы имеем право на все. Давайте находите форму. Я не согласен с этой позицией. Это наши средства, наши деньги. Мы имеем огромные программы. И не секрет, что кое-где мы получаем не тот результат, который мы хотели. Также сегодня сообщили, в Татарстане в этом году откроют 6 новых производств стройматериалов по выпуску стекла, цемента и керамической плитки. Их примут Алабуга и Набережные Челны. Альбина Асылгараева, Марат Саидгараев, Камско-Устинский район. Навстречу 2018 году в суды идут большие реформы. Сегодня их обсуждали в Казани на научно-практической конференции. Изменения коснутся в первую очередь присяжных. Их число снизится. Но при этом они начнут рассматривать дела и в районных судах. Почему назрели изменения и как сейчас относятся к вердиктам присяжных, узнал Дмитрий Аринин. Те, кто постарше, помнят, что раньше мы рассматривали дела с народными заседателями. Народ управлял правосудие, он часто помогал нам. Вернуть народ в недра правосудия в еще больших масштабах есть цель грядущих изменений. Все больше вердиктов должны будут выносить не профессиональные судьи, а присяжные заседатели. Это участие народа в отправлении правосудия, непосредственное участие. Второе – это общественный контроль за действием и правоохранительных органов, и суда. Лучшего контроля, по-моему, трудно придумать. Сейчас присяжные занимаются только уголовными делами в верховных судах российских регионов. В Татарстане таких дел в год набирается около 8. Большинство вердиктов оправдательные. Был и ряд резонансных процессов. Так присяжные оправдали участников ОПГ «Перваки» и Челнинца, подозреваемого в убийстве 2 сотрудников игрового салона. Я думаю, что достаточно объективно, просто они рассматривают малое количество дел, а так сами приговоры, которые выносятся на основе вердикта присяжных, достаточно справедливые. Сейчас по грядущей реформе число присяжных в верховных судах должно сократиться с 12 до 8. При этом по 6 присяжных начнут заседать в гарнизонных и районных судах. И тут возникает много оргвопросов. Прошу прощения, даже туалет свой должен быть для того, чтобы присяжные, переходя из зала судебного заседания в совещательную комнату, не пересекались в публичную зону. Уладить подобные вопросы должны до следующего года. Изменения вступят в силу в июне 2018. Дмитрий Аринин, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. Крокодильи слезы. Отпуск для жителей Татарстана закончился изъятием части багажа. Ведь в чемодане крокодилы. 5 чучел в виде сувенира казанцы везли в подарок друзьям. Но таможня такой презент не одобрила. Почему же чемодан из крокодила можно, а крокодилов в чемодане нельзя? Александра Севастьянова. Сейчас оперативная съемка. Минуты ранее багаж едет по ленте, камера фиксирует странные фигурки внутри. Неопознанные объекты таможенников насторожили. И не зря. Внутри 5 вьетнамских крокодилов. Отнюдь не первоапрельский розыгрыш, а обдуманная покупка. Житель Татарстана и не подозревал, что такие подарки возить в Россию запрещено. И на просьбу таможенников предъявить документы на груз развел руками. Довольно часто туристы привозят с превышением разрешенных норм алкогольные напитки, табачные изделия.
А вот такие вещи, как дикие животные, особенно включенные в Красную книгу или в список охраняемых, довольно редко, скажем так, бывает в нашей практике. Дежавю для татарстанских таможенников аэропорта. Запрещенных крокодилов уже ввозили. Последний раз в 2016-м. Правда, тогда туристы оказались скромнее, прикупили лишь 2 рептилий, изъяли. Сейчас они украшают один из музеев Казани. Удивляет беспечность наших туристов, которые, выезжая и закупая такие редкие вещи, не интересуются законодательством Российской Федерации, не обращают внимания на то, что целый ряд товаров является запрещенным, или ограниченным к ввозу. Сейчас чучело крокодилов находится на экспертизе в Нижнем Новгороде. Если выяснится, что рептилии входят в список редких животных, то туристов, которые привезли их в Казань, привлекут к административной ответственности. Максимальный штраф за такое нарушение – 2000 рублей. В 2016-м туристы за необдуманные покупки также поплатились. Им предъявили штраф в размере 1500 рублей. Насколько придется раскошелиться героям этого года, покажет следствие. Александр Севастьянов, Ишат Мухаметов, ТНВ, Казань. С букетов и поздравлений началось сегодняшнее утро в нашей телекомпании. Сотрудники получали награды от руководителя Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям. Благодарность руководителя аппарата президента Азгата Сафарова за освещение визита патриарха Кирилла в Татарстан получила заместитель генерального директора телеканала по информационному вещанию Мадина Тимирзянова. За вклад в подготовку чемпионата по водным видам спорта грамотой наградили заместителя генерального директора Владимира Матвеева. Благодарственные письма получили сегодня и сотрудники режиссерского и технического отделов, гримеры и корреспонденты дирекции информационных программ. Я считаю, что в ТНВ работают очень профессиональные, очень ответственные люди. Мне всегда приятно не только награждать, но и общаться с вами. Я хочу вас поздравить с этим событием. Любая награда – это не индульгенция на сегодняшний день, что мы классные, а это как раз та ответственность, которая должна подтверждаться ежедневно о том, что ты на самом деле профессионал. Вечерний эфир ТНВ продолжит программа «Вызов 112». Автобус на скользкой дороге задел иномарку и скрылся с места происшествия. Все подробности через несколько минут. Далее в выпуске прогноз погоды. До свидания. Иногда ипотека бывает неподъемной. Мы снизили для вас процентную ставку. Ипотека всего от 8% в новом жилом комплексе «Садовое кольцо». Акташ Инвест. Доверьтесь нашему опыту. Продадим любой ценой. Ограниченная партия автомобилей Nissan с максимальными скидками. Узнайте подробности в автоцентре «Марка». Звоните 4 пятерки 3 единицы. Многие думают, что онкология – это приговор. Ежегодный онкоскрининг подарит вам возможность жить долгой и полноценной жизнью. Поволжский центр онкодиагностики. Подарите себе счастье быть здоровым. Мобильная связь «Летай» для атлетов, для автолюбителей, для экстремалов, для меломанов. Это большая сеть 4G. 50 гигабайт 4G за 180 рублей в месяц. Приглашаем в санаторий «Сакрополь», один из лучших санаториев Крыма. Современные методики лечения в сочетании с уникальными сакскими грязями. Скидка 20% на путевки только сейчас. Город Саки. Санаторий «Сакрополь». В клинике Медел лазерная эпиляция высокого уровня по суперцене. 100 тысяч подарков. Весь апрель Мебельград дарит подарки каждому покупателю. Специальное предложение. УАЗ Патриот от 699 тысяч рублей. Будь уверен на дорогах. В магазинах «Идеал» еженедельные поступления обуви из Испании, Сербии, Турции и России. С 5 по 9 апреля Всероссийская ярмарка в Казани. Павильон у Татнефть-арены. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции, за один сеанс. 292 66 77. Вы бы видели, сколько бабули вкусного из пятерочки привезла? Вы бы видели, сколько там еще осталось? Ого! Шоколад Альпенгольд в ассортименте. 90 граммов по 43 рубля. Пятерочка выручает! В клинике Медел лазерная эпиляция высокого уровня по суперцене. В поисках выгодного предложения ипотеки вы обходите много адресов. Заоблачное, высокое, среднее, рыночное. Но если вы ищете низкую ставку, запишите. Выгодная. Банк Аверс. Доступная ипотека здесь.
Собери друзей на пикник. Купи Datsun в автосалоне «Акос», прими участие в конкурсе и выиграй незаменимый приз для отдыха с друзьями. 510 30 30. Урамда яз, күңелдән наз, филармониядә Болгар радиосы концерты. Сез яраткан җырлар, сез яраткан җырчылар, танылган юмор сталары һәм музыкантлар. 19 апрель. Филармония. Болгар радиосы концерты. Добрый вечер. Время новостей «Спорт» на ТНВ, в студии Алмаз Гафиятов. И начнем выпуск с новостей баскетбола. В матче единой лиги ВТБ «Уникс» в Риге встречался с местным клубом ВЭФ. Это была 11-я игра команд, и закончилась она 11-й победой «Уникса» со счетом 86-82. Хозяева почти 2 минуты никак не могли набрать ни одного очка, тогда как гости успели удачно завершить 2 атаки. В середине первой четверти в рядах «Уникса» пошла ротация. Появились Кларк, Уильямс, Антипов и Панкрашов. За 22 секунды до конца основного времени Янис Блум с дальним броском перевел игру в овертайм. В дополнительной 5-минутке гости сделали результат в первые же 1,5 минуты. 3-очковые попадания Коломы и Антипова, добавление Уильямса подарили казанцам победу. В активе «Уникса» теперь 14 побед при 8 поражениях и 5-е место в турнирной таблице. В следующем туре 10 апреля казанцы дома примут краснодарский «Локомотив Кубань». Тем временем в центре бадминтона состоялось первенство России среди юношей и девушек до 17 лет. Участниками турнира стали более 160 спортсменов из 23 регионов страны. В мужском одиночном разряде победу одержал безоговорочный лидер соревнований Георгий Карпов из Москвы. Не таким предсказуемым стал финал-поединок женского одиночного разряда. В упорной борьбе золото выиграла представительница Самарской области Анастасия Пустинская. Бронзу в копилку сборной Татарстана в мужском одиночном разряде принес бадминтонист Алексеевского района Тимур Валиуллин. Такого высокого результата нашему спортсмену удалось достичь впервые. В командном первенстве приняли участие представители 14 регионов. Сборная Республики Татарстан стала обладателем серебряных медалей соревнований. У нас были сборы, проходили здесь, в центре бадминтона. Мы занимались со сборной Татарстана, готовились к этому турниру. Мы все тут сильные, тут собрались самые сильные из всех городов России. Вот. Так что со всеми тяжело. И в завершении новости мини-футбола. На этой неделе стартует 9-й турнир Казанской бизнес-лиги «Весна-2017». Лучшие корпоративные команды республики вновь будут выявлять сильнейших. За главный трофей борьбу поведут и сотрудники нашей телекомпании. В активе футболистов ТНВ победа в малом кубке и бронзовые медали. Корпоративный турнир стартует 4 апреля матчами групповой стадии. После 2 туров запланированы встречи в плей-офф. По традиции в нем разыграют золотые и серебряные кубки большого и малого турнира. Игры пройдут в спорткомплексе «Мирас». И это все новости спорта к данной минуте. Будьте здоровы и занимайтесь спортом. До свидания. Здравствуйте! Поговорим о погоде через минуту, а пока вашему вниманию полезная информация. Спонсор выпуска – санаторий Бакирова, одна из ведущих здравниц Татарстана, известная далеко за пределами как республики, так и России. Ежегодно здесь поправляет свое здоровье более 17 тысяч человек. Целебные грязи и чудодейственный климат, забота опытных врачей и гостеприимный персонал помогут вам поправить свое здоровье. Хотите почувствовать тепло? Хотите почувствовать заботу? Целебный, комфортный, уютный. Санаторий международного уровня. Пора в Бакирово. А теперь поговорим о погоде. Ночью в республике пока еще морозно, а вот дневные температуры начали повышаться. По данным Яндекс.Погоды, в предстоящие сутки на юго-востоке республики будет облачно, осадки будут маловероятны. Ночью температура воздуха составит до 7 градусов мороза, а днем будет плюс 3 градуса. На северо-востоке облачно, преимущественно без осадков, ночью минус 5, днем же до 3 градусов тепла. На севере республики облачно с прояснениями, местами снег, ночью до минус 6, а днем до 4 градусов тепла. На северо-западе осадки будут маловероятны, ночью до 5 градусов мороза, днем же до 4 градусов выше 0. На юго-западе ожидается переменная облачность, ночью до 7 мороза, а днем же до 5 градусов тепла. В центральном районе республики облачно и без осадков, ночью минус 5, днем же до 3 градусов тепла. В последующие сутки температуры продолжат повышаться как ночные, так и дневные.
предстоящие сутки в Казани ожидается пасмурная погода. Ночью будет до 6 градусов мороза, днем же до 5 градусов выше 0. Ветер юго-западный умеренный. Атмосферное давление составит 764 миллиметра ртутного столба. Влажность воздуха 76%. Магнитное поле Земли спокойное. На этом наш выпуск завершен. В студии была Маргарита Павлушина. До свидания.